Плютком на нашем канале. Всем день добрый, с вами канал на позитиве. Когда мы только приехали в Польшу, прошлись первый раз по городу, по магазинам, по магазинам нас удивила очень одна вещь. И на протяжении всего нашего времени проживания в Польше мы даже снимали из этого короткие видео, чтобы потом всем показать. Чем больше мы ходили или снимали видео. Чем больше мы выходили на улицу в любое общественное место, тем больше этот факт подтверждался. И сейчас мы об этом поговорим. Хотим поговорить про мужчин в польше про их отношение к семье первое да. и про их отношение к, к своим детям. детям это такой был начале для нас немножко был шок потом мы уже к этому привыкли когда мы поселились уже в своей в своей квартире которую сняли здесь возле комплекса есть возле жилого комплекса есть детская площадка и мы обратили внимание, что все дети почему-то с папами, с отцами. Но мы думали, что это просто мы так попадаем, что отцы выходят со своими детьми поиграть на площадку. Но нет, это здесь очень распространено. Также, когда мы начали ходить в магазины, мужчины сами Бывает папа с двумя, с тремя детьми, с младенцами, с колясками, приходит на закупы и покупает самостоятельно детское питание, памперсы, продукты, при этом не возмущаясь, не сердитой, с хорошим настроением, жене не звонит, все сам знает, тут ребенка держит на руках, тут другому дает мороженое. Это было... Вообще мега-супер вау. У нас обычно мужчины не такие самостоятельные в воспитании детей. Они возмущаются, закричат, пищат для них, что да-да, что -да, памперс, что хагис, это все одинаковое. Нет, мы не говорим про всех. Есть у нас также очень ответственные мужчины, но их очень мало. Очень мало. Это не так у нас популярно, как в Польше. У нас больше обязанностей на женщине. В Польше большой плюс, что Женщины с мужчинами научились друг другу делегировать какие-то обязанности и договариваться. И очень хорошо, что в воспитании детей, в, в благополучии семьи принимает большое участие именно мужчина. мужчины более требовательны к женщинам. У нас обязанности по дому, обязанности по уходу за детьми, обязанности по работе, также это все на женщин. И мужчины более требовательны к женщинам в Украине. А в Польше наоборот. Женщины более требовательны к мужчинам. И этому у полек нужно поучиться, потому что они большие молодцы что они смогли так договариваться со своими мужьями, со своими мужчинами, чтобы разделять с ними обязанности в семье. И видно, что мужчинам это нравится, детям это нравится, все счастливые, вместе ездят на санках, на велосипедах, вместе в бассейнах, не только папы с сыновьями, а папы с дочками. Это тоже очень важно. Мы обратили внимание, что, например, даже в том городе, в котором мы живем, в Люблине, чаще можно встретить и мужчину с коляской, с ребенком, чем женщину. Да. Может, это мы так попадаем, но Может... вот в большинстве случаев почему-то именно так. Что это нас, еще раз повторюсь, вначале очень удивило. Очень приятно удивило. Потому... интересный факт и очень хороший факт о поляках, то, что они очень уважатель, уважительно относятся к женщинам, в первую очередь к мамам. Поляки очень поддерживают крепкую связь со своими родителями, особенно с мамой. Мы, они ее очень ценят, уважают, и мы это заметили. И даже в комментариях люди, которые давно не видели нашу маму, но знают, что она живет с нами здесь, то они всегда передают ей привет, потому что мама в Польше это очень ценно. Дальше. Очень интересный факт о, о поляках. Они не такие эмо высокоэмоциональные иногда, как у нас. Более сдержанные. Более сдержанные, то ли более воспитанные, то ли более сдержанные, то ли менее темпераментные. Но нет, у нас uh, еще такой город, и нас южный. можно... Южный, можно <свист> идти по улице, тебе будут сигналить мы, там, машина, и из машины будет играть громкая музыка, и тебе будут кричать, ай, красавица, садись, подвезу, свистеть. Здесь такого нет. Мы даже первое время обратили внимание, мы уже думали, может, с нами что-то не то, потому что мы прогулимся. И вот нет такого, что мужчина прям так пристально на тебя смотрит. Нет, может, слегка посмотреть и пойти дальше здесь. Нет такого вот у нас есть такое слово "пялиться", же кто-то кто, -то, кто -то на тебя вот так вот смотрит. Есть такого нет. Кто-то может мило улыбнуться, поздороваться, но это выглядит не вызывающе. Активно на улице эмоции не возражают. Максимум мы как-то с Викторией шли, впереди нас шла очень красивая эффектная девушка, это было лето, она шла в коротких шортах и э, было интересно наблюдать со стороны. Ее проводили взглядом максимум вот так или вот так. Спок спокойная, образованная, интеллигентная реакция. Это очень приятно. конечно же, в Польше тоже бывают разводы. Это здесь не так распространено, как сейчас в нашей стране, потому что в последние годы в нашей стране количество разводов увеличилось. Но все же в Польше они тоже бывают. И что же происходит с детьми после развода? А получается так, что если мужчина в Польше не платит алименты на ребенка или не занимается воспитанием ребенка, то это прям удивление. Здесь все ответственно подходят к выплачиванию алиментов и к принятию активного участия в воспитании ребенка. Здесь даже после развода отцы стараются хотя бы на выходные забирать своих детей как-то их развлекать, проводить с ними время. В Польше участие отца в воспитании ребенка занимает очень серьезное место. Это очень хорошо, потому что у нас папы после развода, да и до развода, иногда вообще забывают, что у них есть дети. Здесь, конечно же, тоже такое есть, но да, просто в некоторых мы... странах это более распространено. Редко процентное соотношение. что э, в Польше среди мужчин очень важно иметь хобби. Здесь практически нету такого, чтобы э, мужчина сидел и смотрел в стенку, или только телевизор. Нет, мужчина должен иметь хобби. И особенно это, здесь популярно, если это какое-то спортивное увлечение. Здесь популярно среди мужчин ездить в горы, кататься на лыжах, кататься на велосипедах. Очень популярно э, э, заниматься футболом. И это, конечно, радует, потому что благодаря таким хобби, мужчины в Польше выглядят спортивными и ухоженными. У нас такого количества велосипедистов нет. Да и у нас и велодорожек таких нет. Мы даже когда ходим снимать видео, все время возле нас кто-то пробегает, кто-то едет на велосипеде, все стараются заниматься спортом, и особенно в выходные, когда у всех есть свободное время. А еще есть очень интересный факт: мы часто слышали это да, от Украинок, что в Польше не всегда принято, чтобы мужчина платил за тебя в ресторане. То есть можно платить, мужчина может предложить заплатить каждому за себя. То есть 50 на 50. Да. У нас такого в принципе нет. Очень редко, очень редко. В основном ты когда идешь в ресторан, если мужчина тебя приглашает в ресторан, то ты будешь уверена, что он, конечно же, будет за тебя платить. Может, может это и правильно. В Европе более развит феминизм. Более, женщины, да. да женщины да. стараются быть такие самостоятельные, независимые, поэтому, может, это тоже... и хорошо. Не знаю, мы не сталкивались, но это тоже интересный факт. поляки не спешат создавать семью и заводить детей то есть пара достаточно долго может жить вместе там 5-7 лет 10 лет и они могут не жениться иногда даже есть совместные дети но они не женятся да, вот здесь очень распространены именно гражданские браки у нас раньше вообще все спешили пожениться а сейчас конечно мужчины тоже потихоньку становятся европейцами в этом есть свои плюсы и минусы. Mm -hmm. Ну да, не надо разводиться. Дальше что еще хотим сказать? Поляки очень разговорчивая нация. И мужчины, и женщины очень разговорчивые по телефону, в общении. Мы иногда могли даже наблюдать вот в магазине кассир с абсолютно незнакомым человеком, если нет очереди, может разговаривать 15-20 минут. Это как-то непривычно для нас. Хотя, может, это и правильно. Все знают обо всех все. То есть к вам может прийти сантехник, и за час вы можете узнать все проблемы его семьи, его работы. Что Обсудить идут. политику. Обсудить политику. Зато в Польше в общественном транспорте нет такого, как у нас. У нас в общественном транспорте обсуждают все проблемы, особенно политику. Могут подраться, поссориться, повозмущаться, друг друга пообзывать. В Польше такого нет. В Польше в общественном транспорте все сидят тихо, скромно, спокойно. И мне это больше нравится. Но, да, польки разговорчивые, но вот мужчины-поляки, нам кажется, разговорчивые вдвойне нас это изначально тоже очень-очень удивило. У нас какие-то более такие замкнутые. заметили, что поляки вообще очень опрятная нация. В том числе это касается мужчин. Мужчины всегда хорошо одеты. Иногда вот входишь в лифт, вышел какой-то мужчина, и такой приятный аромат парфюма. Здесь очень распространено иметь хороший парфюм, и вот практически mm -hmm. все очень приятно пахнут. Даже в общественном транспорте мужчины могут быть одеты скромно, но ну, чисто ухоженно там галстучки рубашечки наглаженные брючки особенно это касается мужчин старшего поколения тут по осанке красивая прическа ухоженное да. лицо и очень распространено среди поляков носить очки что придает конечно свою изюминку и человек тогда еще выглядит ко всему и очень-очень интеллигент. Да. Все то, о чем мы говорили, это, конечно же, наше субъективное мнение, наше наблюдение. Это мы говорили просто от себя. Поэтому, если вам понравилось наше видео, ставьте нам лайки, пишите нам хорошие комментарии, подписывайтесь на наш канал и, конечно же, нажимайте на колокольчик. Мы будем вам очень рады. До свидания, наши друзья. До забачения. И как всегда, пузячки. Пузячки.